Денис. Что? Нету тут никого. Денис. А! Ты что меня бьешь, дура? У меня какая-то фигня была. А я при чем тут? Нахуй меня бить? Я просто испугалась. Денис, передо мной Херобрин был. Блядь, Аня, нас сейчас будут кошмарить. Так только что ее копия стоит. Ну Я да, не знаю, блядь. я не Еще видела. хернабрин. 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 Чернобрин. Вот тут он стоял. Там, если там бегали. Подкрепились, молодцы. У меня аж мурашки по коже. Что это? О, Денис, у меня опять эта фигня. Она меня тоже часто бесила. Матерь мы Господь. Господи помилуй. Аня, красное тут лучник. свечение. Какое красное свечение? Было только что какое-то. Мне кто-то на Мне ушко Мне шептанул. выпала стрела с замедлением. Пошли туда. Подожди, у меня какая-то... Его Дима... А, какие-то обновления. Неважно, пошли. Это странная деревня. На ней порча, мне кажется. Как самое главное, охотницы должны поспеть деревню. Так, зомби. Защищать золотой хон. Там Заклинатель. эндермен. Опять лучник. Да. Мы должны его ёбнуть, с него стрелы выпадают. Ебать. Нет, они... Срака! У меня Это пиз- замедление. Ебать, у меня тоже. Это потому что по нам стреляют. Так, спасибо тебе за хорошую работу, мастер. Добил? Денис, сзади тебя. Там их куча, этих лучников. Только вот стрелы какого-то хуя не выпадают. Там эндер жемчуг? М. Подожди, там эндер жемчуг? Где? Нет, это пластинка. Показалось. Мне Что показалось. Что произошло? Так, уже светает, в принципе. Мне опять кто-то шептанул на ухо. Подожди, мне надо покушать. Денис, тут черный мужик был, ты видел? Ой. Ай, Лучник. Денис, ты видел? Ебать, где еще? Тут столько моих стрел Денис, просто. Денис, убегай, убегай, убегай. Что? Убегай, убегай, просто беги. Просто беги. Я не могу, на мне замедление. Просто беги. Пизда. Блять, Аня, тут дери... Что? Такое. А! Боже, это зомби. Были шаги чьи-то. Да. Аня, я тебя сейчас степну к себе. Да, окей. Ой. О. Впереди что-то? Смотри, там деревня заброшенная, как... Да вроде не заброшенная. Нет, за мной, А! И тут еще что-то. А ты про что?
Да там левее, там налево, если пойти. А. Так, тут ничего. Котики. Еще одна деревня. Наподобие, как и у нас. Да. Только там еще одна Хлеб. деревня. Рядом. Так. Пусто. Сундук. Тошка. И уголь один. Избушка на курьих ножках. Пусто. Пусто. Что это? Сейчас надо пойти посмотреть. Что? А! Аня! Ты где? Оно меня держит! Я ходить Кто? не могу. Я ходить не могу, блядь. Все нормально, Он никого его нету. держал. Было это черное чмо, блядь, я ходить не могу. Нету ничего. Ебать. Нету ничего. Ладно, теперь идем в эту сторону. Что это? Что это нахуй было? Ладно, съебываем. Жители головы разнули. Аня! Вот! А, Вот! подожди. Вот это вроде заброшенная деревня. У тебя нагрудника нету. Ебать. О боже. Опять Ноль? 25. Ань, бежи Денис, быстрее в деревню. Денис! Оно сейчас левитировал, мужик там какой-то. Тупо в небе появился. Черный. Аня, идем спать быстрей. Спать? Ты тут? Ты думаешь, мы найдем потом? Денис, мы не смысле? найдем потом свой дом. А, респаун же ж идет, Да. блядь. Ладно, я взял хлеб. Мы уже Надо с собой- будем до конца тут. Пока Ну, не блин, умрем. ты так подумал, блин, переспать. Потом где-то респаун. В пизде. Ну, свой дом, блин. Денис, обсидиан. Обсидиан? Охуеть. У тебя нагрудник О! есть? Да. У меня Мама. нагрудник. Ты где, Денис? Я в нижнем доме. А шо ты? Ебать, У меня 3 обсидиана. тут нихуя. Ань, когда ты пиздишь их, ты пиздишь меня. Случайно, извини. Так, теперь куда? Куда-то. Просто в рандомную сторону. Ань, там опять свет. Где? Вот там. Ты за мной беги. Ты где? А ты где? Вниз, спускайся вниз. А, я вижу. Ань, вот я. Давай, побежали. О, Ты только что пробежал мимо этой черной. Денис. Добрый вечер. добрий вечір, Не знаю. тобі, пане господарю. А хто там? Здоровайтесь. А, привет! Привет. Привет. Ай, блин, Ань, на мне замедление. Семки. Да, Я у нас тут подожди, вот а, такое. Не да. Это лава, А, это всего лишь лава. да, Я думал, деревня. к сожалению. А мы Ты сможем? видел? Там твое лицо и
Денис, там, шо а там там как? еще лава, и еще лава. Тут 3 лавы. Ебать. Аня, у тебя, если что, нету этих Кого? Я знаю. бутсов. А. Ебать, я всякую хуйню. Дерьмо! А ну-ка. А ну-ка, Can подожди, you мне надо see- Ты меня видишь? послушать. Написано было, ты меня видишь? Где? Ну, Где? реально, вот тут было написано, ты меня... Денис, сверху. Что Там, где сверху? светится. Там мужик стоит. Реально? А, не идем отсюда. Где? Не вижу. Вот видите? Блять, он пропал. Я же говорю, ты меня видишь там? Can you see- Все. А что, вы так буквально на 5 минут? Да, вот так вот. Такие у нас дела. Денис. А, не идем через лес. Я хочу посмотреть. Прошли. Почему у него 3 головы торчат из... 3 головы торчат из головы. Ну, Ань, ты за мной? с кем не бывает, да. 3 руки. Тут что-то Тут горит. зомби горит. 3 руки торчат из... А лицо- Мы довольно далековато. Да. Так сдох